Бунин, вечерний ангел. Вечерний час над степью мирной, когда закат над ней сиял, среди небес стезей эфирной вечерний ангел пролетал. Он видел сумрак предзакатный, уже сидел вдали восток. И вдруг услышал он невнятный во ржах ребенка голосок. Он шел, колосья собирая, и васильки, и пел в тиши, и были в песне звуки рая, невинной неземной души. «Дитя», — сказал посланник Бога, и грусть, и радость затая, «куда ведет твоя дорога, и где сложилась песня твоя?» Ребенка взор был чист и светел, но он в смущении стоял. «Не знаю», — робко он ответил, «благослови меньшого брата», — сказал Господь, — «благослови младенца в тихий час заката на пути правды и любви». И осенил дитя с улыбкой вечерний ангел, развернул свои воскрылья в сумрак зыбкий и на закате потонул. И как алтарь весенней ночи заря сияла в вышине, и долго молодые очи ей любовались в тишине, и в созерцании впервые дитя познало красоту, лелея грезы золотые и чистой радости мечту.